Порой все чувства, выставляя на показ, мы зачастую гоним прочь удачу. И пара-тройка самых громких фраз, прилюдно сказанных, уже ничего не значит. Все это личное, и только для двоих. И ни к чему нам придавать любовь, огласки. Ты слышишь шепот? Голос мой затих. От нежных слов твои сияют глазки. И поцелуй не любит людных мест, объятием чужды шумной массовки. Но только чаще девушек-невест мы выбираем в клубе на тусовке. Морали, ценности, бразы упрощены. О верности давным-давно забыли в браке, и люди стали чересчур извращены. Живут друг другом, как дворовые собаки. Конечно, грубо, даже чересчур. Но от реальности нам никуда, увы, не деться. В погоне вечно за пачку купюр простились мы с юностью и с детством. Но так не может продолжаться же всегда. Иначе жизнь совсем теряет смысл. К нам не вернутся прошлые года, ведь счетчик щелкает на прибавлении чисел. А это значит, нужно жизнью жить, такой, как жили наши прадеды и деды. Мораль и честь в сердцах своих хранить и вечно чтить великие победы.